Vishnu Padaya, Krishna Prasthaya Bhutana, Shrimate Bhakti Vedanta Swamini Pinamani, Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharani, Nirvisesha Shunyavada, Paschacha Desatana. And to all the previous Acharyas, innumerable, Shivaram Swami has a book of prayers, 15 minutes of prayers just to previous acharyas. But we, Prabhupada gave us the essence of all of them. And then all praise to all the devotees. Panchatattva, Sri Krishna Chaitanya, Prabhu Nityananda, Sri Advaita Gadadhar, Srivasati, Gaur Bhaktivinoda. Sri Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, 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 Hare. Okay, so today is the disappearance day of Gangamata Goswamini. Сегодня день ухода Гангаматы Госвамини. Now this should be a great inspiration to the Maharajas. И эта личность должна быть большим вдохновением для всех матач. She was born a princess. Она родилась, будучи в семье царя, она была принцессой. And she started her education, but very soon she read only scripture. Она начала образование, но вскоре она начала читать только Писание. Her name was Sachi. Ее звали тогда Сачи. She was born in Orissa. Она родилась в Орисе. So many men came, and she was very, very beautiful. So many men came. Она была очень красивой, и многие мужчины приходили. Father tried. She said, "I'll never marry a mortal man." И она говорила, я никогда не буду замуж за смертного человека. She could only think of Madame Gopal. Она думала постоянно о Мадам Гопале. The father tried. And the parents finally died. They were still not happy because, you know, they couldn't arrange a marriage for their daughter. Ее родители, они в какой-то момент оставили тела, но они не были довольны, потому что не смогли организовать подходящий союз, брак для своей дочери. So she inherited the kingdom. She was the queen. И она получила в наследство все царство. Она And была королевой. She told the other family members, "I want to travel around and visit the whole kingdom." И она сказала другим членам семьи, знаете, я хочу попутешествовать по нашим владениям, посмотреть все царство. На самом деле она хотела только посетить святые места. Это то, что ее всегда только интересовало. Она что-то вроде Мирабай. И так она попала в Пури. И после того, как она получила даршан Господа Джаганната, она решила, вдохновилась, что отправится во Вриндаван. In Vrindavan she got very happy, so she met Haridas Pandit. И во Вриндаване она была счастлива, она встретила Харидас Пандита. Who was a great, great devotee of Gaur Nitai. Кто был великим преданным Гаур Нитай. And when she saw him, she was completely in ecstasy. Когда она увидела его, она просто полностью была в экстазе. So he meditated very deeply and he gave her shelter. И он очень глубоко медитировал, и он дал ей прибежище. Haridas was a disciple of Ananta Acharya. Он был учеником Ананта Ачарьи. Who was a disciple of Gadadhar Pandita. И он, в свою очередь, был учеником Гададхар Пандита. He was always in ecstasy. И он был всегда very advanced. Всегда он был в экстазе, он был очень продвинутым преданным. So to test her, he said, you know, you're a princess and you can't live in Vrindavan and just be austere. И он хотел ее проверить, и он сказал, ты принцесса, ты не можешь просто жить во Вриндаване и быть аскетом. You better go home and worship. Иди дома, поклоняйся дома. Like Narada would do. Так же, как с Нарадой, похожая ситуация. So she understood his intention. And she did ignore it completely. И она поняла ситуацию, она полностью проигнорировала его просьбу. She completely determined and renounced tapasya. Она была She just did bhajan and service to her guru.
Она была полностью целеустремлена, полностью аскетична. И ее ничего не интересовало, кроме служения ее гуру. She still had nice clothes and everything from him. Но на ней до сих пор сохранялась ее красивая одежда и украшения с царства, но она постепенно от этого избавилась. So Haridas told her, if you want to, you can just wander around Vrindavan and just live by begging. Ее учитель Харидас, он сказал, если хочешь, то можешь просто сходить по Вриндавану и как бы просить милости. So she was in ecstasy. И она была очень счастлива этому столовению. So by that time she just dressed in rags and she was going around. И к тому времени она носила уже просто рванье и ходила по Вриндавану. And, you know, just lived by begging. И она проживала только с того, что получала как милостыню. Everybody was astonished by her great austerity. Все были просто удивлены ее великими аскезами. She got very thin and weak. Она похудела. Она стала очень худой, слабой. She would sleep on the bank of Yamuna and then get up early and clean the temples. Она спала на берегу Ямуны, вставала очень рано и потом убирала храм. And listened to Bhagavatam lectures. И слушала регулярно лекции Бхагаватам. So Haridas was in ecstasy to see this, but pity. И Харидас он был полностью в экстазе, видя такое поведение ее, но также у него была жалость. So he called her and said, you know, you're a princess, but you're so austere. И он позвал ее и сказал, ты принцесса, но ты настолько аскетична. I'm very, very happy. So he gave her initiation. Я очень доволен тобой, и я поэтому даю тебе инициацию. Yet another female disciple named Lakshmi Priya. И у него была также другая ученица женского пола, ее звали Лакшми Прия. That he loved very much. И он любил ее очень. She chanted 300,000 names. Она читала 300,000 имен каждый день. So he told her to go live near where Gangamta Goswamini was. И он сказал ей, иди и живи поблизости с Сачидеви. Это было недалеко от Радакунды. So she went there and helped Sachidevi. И она отправилась туда и помогала Сачидеви. Every day they would circumambulate Гирирадж. Ежедневно они обходили Гирирадж. So he finally Haridas said, come back. И потом Харидас их призвал обратно. And told her to go to Puri. И он ей сказал, точнее ей только, и он сказал, иди в Пури. And preach. И проповедуй. About Lord Chaitanya's teaching. Проповедуй учение Господа Чайтани. Because by that time all Lord Chaitanya's associates left. Потому что к тому времени все спутники Господа Чайтани уже ушли. They didn't last very long after Lord Chaitanya. Они не смогли долго прожить после ухода Господа Чайтани. Because they all just stopped eating and drinking and just crying all the time. Потому что все они перестали пить и есть, и они просто плакали все время и очень быстро состарились. So she went to Puri. Она так отправилась в Пури. And she was staying in the house that used to be Sarvabhauma's house. И она остановилась в доме, который ранее принадлежал Сарвабхауме Бхаттачарье. By that time it was all worn out and not well taken care of. К тому времени этот дом был уже заброшен, никто за ним не следил. And he had a Damodar Shila. Nobody was taking care of, so she started worshiping very nicely. И у него была дама Даршила, которую все забросили, и никто не поклонялся. Она начала проводить ему поклонение. And she started giving her Bhagavatam lectures. И она начала проводить лекции Бхагаватам. And became very popular. People were coming from far away to hear her. И она стала очень известной, и люди издалека начали приходить, чтобы услышать ее лекции. So one day the king of Puri came. И один день пришел царь Пури. And he really was impressed, so. И он был очень впечатлен. He wanted to give her a nice offering. И он хотел ей сделать хорошее подношение. And in the night, Lord Jagannath came. И ночью явился Господь Джаганнат. And he said, give her a place on the banks of the Ganga. И он ей сказал, предоставь ей место на берегах Ганги. So he went to her and she greeted him. And он отправился к ней, она его поприветствовала. And he told about
Jagannath's instruction. И он ей сказал по поводу того, что ему сказал Джаганнат. To build a place by the Ganges. Что он должен построить ей место около Ганги. But she didn't want to accept any kind of comfortable situation. Но она не хотела принимать ничего, что сделало бы ее жизнь более комфортной. But he was pushing her, and she thought, well, it's Jagannath's order. Но он очень настаивал, и она подумала, ну раз это приказ Джаганнатхи. So he made a law that one of the holy god by the side of the white Ganges, I don't know what it is, was named after her. И он сделал указ, что один из гадов на берегу Ганги, там он теперь назван в ее честь. He told everybody that she was a princess who gave up everything and was preaching. И он всем объявил, что она принцесса, которая все оставила для проповеди, и это удивительная вещь. So here it says, on the day of the Mahavaruni Snana, Varuni bathes, she wanted to bathe in the Ganga. Она в этот день вошла омыться в Гангу. But her guru told her never leave Puri. Но ее гуру сказал, никогда не покидай Пури. So Jagannath came and said, it's okay, you can go to the white Ganga. И он ей сказал, хорошо, не беспокойся, ты можешь отправиться к белой Ганге. Ганга Деви's been praying for your association. Ганга, она молится о том, чтобы получить твое общение. So she went to the white Ganga to be. И она отправилась к этому месту, чтобы омыться. And I don't know where that is. I know. Я не знаю, где это место находится. Another version says that the Ganga flowed from Jagannath's feet to her ashram picture. Другая версия гласит, что Ганга сама притекла к ней от стоп Джаганатхи и принесла ее к тому месту. Есть много разных. Said the Ganga took her up, you know, and floated her. Говорится, что Ганга ее подхватила и понесла. And it went right to the temple. И она ее принесла прямо в храм. And so many people came and they were bathing in the Ganga. И много людей приходили, и они омывались в Ганге. And it made a big commotion, big. So the guards woke up and. То есть это все устроило определенный шум, что разбудило. Это пробудило охранников, они не понимали, что такое в храме происходит. And they went inside the temple. И они зашли внутрь храма. King woke up too. Их царь тоже проснулся. And they opened the temple gates. И они открыли ворота храмовые. And they found Sachidevi inside the temple all by herself. И они обнаружили таким образом Сачидеви саму по себе там внутри. So the guards thought she was a thief. И охрана подумала, что она воровка. And then she came to steal some of Jagannath's. И что она пришла, чтобы украсть одну из ценных украшений божеств Джаганатхи. So they put her in the prison. И таким образом она оказалась в тюрьме. And she didn't care. Но ей было. Just chanting Krishna all the time. Ей было все равно, потому что она все время воспевала Хари Кришна. That night Jagannath was very angry at the king. He said, "You get her out of the jail." И эту ночь Джаганнат, он очень разозлился на царя, и он во сне явился и приказал ему, чтобы он ее вытащил из тюрьмы немедленно. Я хотела мыть ее стопы, поэтому я отправил к ней лично Гангу. А ты теперь должен принять от нее инициацию. So the king went, got her out of jail. Итак, царь пошел, вытащил ее из тюрьмы, умоляла о ее прощении. Then, he begged her to forgive him, and how Jagannath had ordered him, so. И он молил, как сказал Джаганнат, но молил ее о прощении и также сказал. Сачидеви became extremely joyful. Так сказал, что он по инициации. И Сачидеви стала очень довольна, она его благословила. И вскоре после она дала ему инициацию. И также многие из пуджари приняли ее прибежище. И с тех пор ее называли Гангамата. One day a smart Brahmin came in, it was at the Swetha Ganga, it's probably like
worshippers' ancestors. И также один день явился один смарта брахман в место, которое называется Швета Ганга, это то, где поклоняются предкам. He heard about her, so he wanted to meet her. Он слышал о ней, поэтому он пришел, хотел с ней встретиться. So he was sincere, so she explained to him the real Siddhanta of the Bhagavatam. И он пришел объяснить ей настоящую Сиддханту Бхагаватам. He was surprised to hear, and he loved it, and he took shelter of her lotus feet. Когда она ему объяснила настоящую Сиддханту Бхагаватам, ему понравилось, он был впечатлен, и он принял тоже прибежище ее лотосных стоп. And started preaching Nam Prema. Начал проповедовать Нам Прему. Горни Тай. И славу Горни Тай. So, anyway, there's so many stories about Lord Jagannath, sometimes I wonder. Есть очень много историй, прославляющих Господа Джаганната. Джаганнат Пури is a spiritual world. Потому что Джаганнат Пури это духовный обитель. So he can do anything. He was supposed to see the residents of Puri and all that before. И это его обитель, он там делает то, что он хочет, и говорится, что все жители Джаганнатха Пури они четырехрукие, потому что они духовные. Because even if somebody eats fish in Puri, they get the benefit of eating Mahaprasad. И говорится, что даже те, кто едят рыбу в Пури, получают благо. Not for devotees, but. Они благо получают, как будто бы съели Махапрасад, но это не касается преданных. Это относится к which are many. Рыбоедов, которые посещают это место, и их много. It's like it says in Mathura, any food brought into Mathura becomes prasad. But that doesn't mean for us. И также говорится, что любая еда привозимая. Sometimes devotees think like, oh, I can just go to the sweet shop and eat this. В Мадхуру они превращаются в прасад, но это не касается преданных. Преданные надо думать. Это относится к непреданным. That's why so many people are coming and we see in Vrindavan. Many of these Purkama, they're not just going around Vrindavan, they're going around the whole Mathura. И мы видим, многие люди так приезжают во Вриндаван. Они не обходят внутри Вриндавана, они обходят вокруг всей Мадхуры, они несут все вещи на головах. И их тысячи приезжают. But for devotees who are practicing sadhana. Но для преданных, практикующих садхану. We have to be also strict about it. Мы должны быть строги относительно этих всех вещей. Not so many women want to live like that, but sometimes. Немногие женщины хотели бы жить таким образом, но иногда такое и есть. And Krishna doesn't mind. И Кришна не против, ему это нравится. The Guru didn't tell her, you know, you have to go get married and have children and cook and clean. Гуру ей не сказал, ты должна выйти замуж, готовить, убирать. Он ее проверил, да. Но она знала, что он ее просто проверяет. Просто вызов. И это сделало ее еще более уверенной в своем решении. То есть сегодня великий день, три праздника разных. А завтра Бима и Кадыш. We can pray to all these people. Pray to the Ganga. Мы можем молиться всем этим личностям, можем молиться Ганге. Ganga is everywhere in one sense also. И также Ганга в каком-то смысле она вездесущая. And everybody knows the power of Ganga water. Все знают могущество воды Ганги. Okay. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna. Hare Hare. Gangamata Goswamini.